Дорогие друзья, вот и заканчивается 2025 год. Мы с вами вступаем в 2026. Это год крупных перемен, крупных поворотов. И для людей, которые обладают силой, желанием менять жизнь, быть энтузиастами своего дела, этот год будет невероятно успешным, интересным и ярким. Верьте в себя. Это самое главное в 2026 году. С Новым годом, дорогие мои! С новым счастьем!